Войдите. Сергей Сергеевич, ваша помощь требуется. Сейчас иду. Ну, как там наш пловец? Вроде оклемался. Сейчас обедает. Потом пусть ко мне зайдет. Хорошо. What's the name of your ship? Smalde Karsten. We are sailing from Sydney to Yokohama. With cotton. Судно называлось Samuel de Karlston. Они шли рейсом Сидней-Якогама с грузом хлопка. А что случилось с судном? What happened to the ship? The cotton caught fire. It spread to the deck, a lot of panic. The crew fought for life belts for the room in the boat. В трюмах загорелся хлопок, и на пароходе начался пожар. Была паника. Дрались за спасательные круги, за место в шлюпке. А когда это произошло? When did it happen? Yesterday in the dusk. Вчера после захода солнца. Часов 20 бултыхался. Do you think somebody else still could be found? Как вы думаете, спасся еще кто-нибудь, кроме вас? If you give us the approximate coordinates, если вы укажете примерные координаты, мы свяжемся с судами в этом районе. Да. Товарищ капитан, прямо по курсу обнаружено судно. Расстояние 40 кабельтовых. Сейчас иду. На палубах никого, на ходовом мостике тоже. Целёхонько. Повреждений незаметно. И флага нет. Что скажешь, комполит? Похоже, что команда покинула судно. Шлюпку на воду. Шлюпку на воду. Разрешите мне, Иван Ильич. Возьмите двух матросов и второго механика. Посмотрите, что там с машиной. Есть. Идите вы, Владимир Иванович, свяжитесь с нами по рации. Всем на борт не подниматься. Двоих оставьте в шлюпке. Есть. А говорят, что летучие голландцы только в сказках. Ага. Тебя хлебом не корми, лишь бы потолковать с утра разные чертовщины. Сейчас разберемся, что это за голландцы. Малый вперед. Есть малый вперед. Что-то ребят не видно на палубе. Похоже, решили нас разобрать. Ну, прямо бермудский треугольник. Вот
Радисты на мостик, быстро! Назад. Четко сработано, малыш. Вы все верно рассчитали, мастер? Я знал, они подберут тебя. Русские отдыхают, мастер. Мы заперли их по каютам. Ускорьте разгрузку, Швейгард. Есть. Я думаю, их надо... Здесь думаю я, малыш. А не жалко? Все-таки они тебя спасли. Шучу, шучу. Я не люблю шуток, мастер. Прощайся,